Говорит, привет, привет. Мы на канале Смайла. Да, сегодня набрали теплую водичку и открываем. Открываем, высыпаем. Быстрее. Быстрее. Вот так вот. Вот. Все. Будем ждать, пока они вырастут. Потом посмотрим, что из них получилось, да? Ждем. Нужно немножко подождать. Растите быстрее, животные. Маленькое. Да, вот они плавают, растут, да? Растут? Вот, мы немножко подождали и получили вот таких вот животных дикой природы, да? Еще не все открылись. Кто там есть у нас? Эти. Угу. Кто у нас есть там? Ань, кто есть? Это. Вот такие вот животные, да? Это мой. Да, там даже вот. Это у нас бегемот, смотри, зеленый. Бегемот. Это жираф такой. Желтенький жираф. Да, это верблюд. Это зебра. Полосочек, правда, нету. Это кто у нас? Это небо. Носорог. Нет. Это кто? Вот они. Небо. Пантера, черная пантера. Это у нас такая. Это у нас. Кто это такой у нас? Это осока. Не знаю, кто это такой. Мама, кто это? Покажи, кто это. Это один. Это Мишка косолапый. Это кто-то тут еще не открылся, да? Подождать. И вот еще синенький кто-то не открылся. Это обезьянка, вот смотри, синенькая обезьянка. Ой, упала. Упала бегемот, обезьянка. Это одна, там мартышка, наверное, да? А это лев, наверное, да? Лев? Вот да. А ну кто тут у нас есть? Да, это лев. Кто у нас? Кенгуру еще должен быть. Обожает. Да, и слон. У нас синий слон и кенгуру осталось. Так. Слон уже получился у нас желтенький слоник, да? Такой желтенький слоник. А это кто у нас? Кенгуру. Наконец-то кенгуру. Машинка, Эмбер. Ой, сколько вас тут, да? Какие вы красивые все. Давай посчитаем. 3 зеленых. Не надо. 3 синих, да? 3 желтых и 3 красных. 12 штук животных, да? В следующем видео мы будем открывать морских обитателей. Говори всем пока. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайк, кому понравилось. Мама, машинку. Машинка. Всем пока. До скорых встреч. Машинку.